Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. І з цієї теми анекдот зустрічаються дві матусі: наша мама та мама Єврейка. Наша жаліється, син розбив улюблену вазу, і я його вилаяла. А ти не так би зробила. Я б сказала, напевно, ти такий хороший хлопчик, але навіщо ти розбив улюблену матусину вазу? Добре, що я знаю, що ти як виростеш, будеш мільйонером і купиш матусі тисячу таких ваз. Відношення до грошей як найперше з дитинства, тобто з родини школи найближчого оточення. І наскільки у цьому оточенні адекватним було до грошей ставлення, настільки дорослішаючи ми легше орієнтуємось у фінансах і з ними взагалі дружимо. Наслідування теж так, половина наших рис є генетичними. Але інші 50 за родиною і вчити дитину фінансовій грамоті зайвим точно не стане. Бо насправді немає тієї чарівної точки, коли дорослішаючи, ми автоматично стаємо мудрими, розумними і успішними. І з грішми також. Зустрічаю таке питання: наскільки важливий досвід родини у фінансовому вихованні. Бо нас, мовляв, батьків наших дітей виховували у союзі однаково. Незгодно чиїсь батьки за життя таки не спробували змінити роботу на кращу, сферу діяльності чи знайти інші шляхи доходів. Хтось у 70-ті вчився на 5, а хтось відмінно торгував джинсами, а комусь вдалася і освіта, і статок зібрати. За одних і тих самих умов радянські громадяни сповідували, звичайно, зовсім різні способи життя і різні способи гроші заробляти. І що не менш важливо поводитися з грішми, з тим ресурсом, що маємо, розставляти пріоритети, акумулювати, розумно вкладати і, звичайно, нагороджувати себе в першу чергу, дарувати собі свободу, задоволення, а врешті дарувати мрії. Чи можливо дорослій людині скоригувати стосунки з грішми, якщо вони склалися не в найкращий спосіб? Так, але простіше починати з маличку. Матусі і татусі надзвичайно важлива тема. Як виростити мільйонера. Чи є якийсь вік, з якого доцільно давати дитині гроші у користування і давати якісь елементарні такі основи фінансової грамот? Ірочка, як такового, взагалі нет возраста, з которого можна рібенку давати деньги. Нет четких правил. Нужно смотреть вообще, когда ребенок к этому готов. Я как финансовый консультант и, и как мама. Ребенку было 4 года, и мы с ним на каких-то элементарных вещах, например, давай посмотрим, сколько стоит твоя любимая игрушка, сколько стоит сок. Посмотри, пожалуйста, сколько у тебя денег. То есть элементарно это и навыки какого-то счета, и первые финансовые навыки. Ребенок не может научиться каким-то финансовым навыкам, не имея денег как таковых. То есть элементарно родители должны доверять, и для некоторых это тяжелый шаг именно дать ребенку в руки деньги. Но в любом случае до того момента, когда вот до 6 лет, ребенок уже должен уметь обращаться с деньгами. В спокойной игровой форме рассказать, показать, чтобы ребенку это было понятно. То есть это должно быть в форме игры. Люби обучення для дітей починаються в формі ігри. Як ти вважаєш, доцільно давати дитині якусь суму щодня лімітовано? Чи можливо давати якийсь доступ до м, більшої суми? І вже на м, погляд дитини вона звідти бере скільки вважається потрібне. Думаю, що потрібно давати денег немножко більше, ніж обов'язкові трати. У нього є доход. Це перше поняття елементарне фінансове є розход. У нього стається якась дельта. То есть остается какая-то разница, которую он может, уже он может ею распоряжаться. Дети очень хорошо это воспринимают, что смотри, я тебе сегодня даю 10 гривен. Ты тратишь 5, тебе нужно потратить 5. Ну, там обязательный завтрак или что-то. У тебя остается еще 5 гривен. Ты можешь поступить следующим образом. Можешь их потратить. А можем с тобой посмотреть, сколько стоит игрушка, которую ты хочешь. Мы можем отложить и посмотреть и в конце недели купить игрушку. Выбирай, что тебе лучше. Как правило, ребенок сначала он бросается на, на все. Потом потихоньку у него начинают вот, вступать вот, как бы, вот, вот этот момент, когда он начинает считать, он начинает думать, у него появляется копилка. В идеале, конечно, ребенку выделить какую-то красивую коробочку. Можно эту коробочку обклеить, с ребенком вместе оформить. И эта коробочка будет первым, скажем так, его первым финансовым инструментом. И желательно, чтобы ребенок учился тратить деньги не все сразу, а чтобы у него первые финансовые понятия формировались такие, как все-таки долгосрочное накопление. То есть, научившись общаться с малыми деньгами, ребенок переносит это же финансовое мышление и на большие деньги. То есть с каждым годом, естественно, карманные деньги все больше и больше. Если для младшего школьника это 10 гривен, для среднего это там 20-30, то старшая школа это 50. Совершенно разные дети, и мальчики и девочки. Но как правило, вот как общее правило, что мальчишки все-таки более такие вот сорви головы, скажем так. То есть они они тратят все, что у них есть. Естественно, что в более старшем возрасте затратиться тоже еще быстрее. Нужно с ребенком общаться, общаться, говорить, ставить какие-то ценности, цели. То есть не просто так запрещать, либо постоянно идти диалоги. Во многом, конечно, ребенок отражает поведение родителей. Если родители говорят, что нужно бережно относиться к деньгам, нужно не тратить на мелочи, и тут же при ребенке тратят, спускают, скажем так, все, что у них есть, естественно, что ребенок не может, у него возникает диссонанс, как так? Говорят об одном, делают другое. То есть в любом случае родители должны вести, во-первых, все родственники, одну финансовую линию поведения, если речь идет о финансовом воспитании. Как ты считаешь, нужно ли давать детям такую финансовую мотивацию? Прибирать за гроші? Можливо, мити мыть посуду, мити мыть машину за деньги, или за 12 давати давать якісь какие-то суммы? Я не приветствую. Почему? Потому что возникают товарно-денежные отношения. Есть какие-то поощрения, да, то есть, возможно, привлечение ребенка в общий бизнес, что-то сделать, за что он может получить деньги. Ну, то есть элементарное то, что ему по силам. Я естественно не призываю эксплуатировать сейчас детский труд. Но какие-то элементарные вещи, но и не, не то, что ребенок может сделать и так, а то, что либо, ну, допустим, мотивация в учебе может быть какая-то цель. Ну, допустим, показать ему какие-то примеры, возможно, каких-то кумиров его и сказать, как, как ты думаешь, вот они достигли, это просто так успех приходит в жизни, либо они что-то сделали для этого. Читательно это у дитины підтримувати підприємницький хист. Например, якщо наша дитина решила, а, нехай плести какие-то их продавать своим одноклассным Я думаю, что если ребенок это сделал сам, то вполне, вполне возможно. Есть даже масса примеров бизнесменов, которые в детском возрасте начинали какие-то первые предпринимательские опыты. Єдине, конечно, що наша система образування не зовсім это поощряє. Ну но... ребюнок довше познавати мир. Якщо він не зробили ошибок, яким образом він навчиться в Підлітковому віці така найперша задача це підтримувати власний авторитет серед однолітків. І коли в підлітковому віці дитина каже, що я хочу, наприклад, її заносить якісь брендові речі, чи я хочу щось таке надзвичайне, те, що дорого коштує, а ми не можемо це дозволити дитині або не вважаємо за потрібне. Що тут робить? Система ценностей семьи очень важна, и система ценностей самого ребенка. Идет гормональная перестройка организма. Подростки слегка, э, ну, очень, скажем так, болезненно воспринимают какие-то э, элементарные вещи, которые взрослый воспримет спокойно, да, какое-то превосходство. Э, здесь можно несколькими вариантами поступить. Если ребенок хочет э, супер, супер дорогую брендовую вещь, хорошо, давай подумаем, сколько она стоит. Я могу выделить сегодня на, на, на эту цель вот столько. И, как правило, если правильно это обговорить, обыграть, то ребенок спокойно относится. Опять же, если это подросток 14-15 лет, он может какой-то первый трудовой опыт уже приобрести. Есть интернет, ресурс и, в общем-то, масса возможностей какие-то деньги заработать. Поэтому, если эта вещь необходима, конечно, вопросов нет, это обязательно нужно каким-то образом, ну, если речь идет о чем-то серьезном, нужном и так далее. Если речь идет о превосходстве над одноклассниками, над друзьями и так далее, если то, естественно, можно каким-то образом э, сделать совместную покупку с ребенком. Когда ты ты ненормально шукать самостоятельный доход. И что мы можем сказать про страхи у родинах матусь, когда матуся вважає, что дитина вона піде заробляти гроші і не буде вчитися, чи взагалі комусь потрібне навчання заради самого навчання. Ну, здесь опять же, что цели, задачи, что ребенок хочет. Потому что зачастую отправляют в дорогие вузы, оплачивают, а детям это не нужно. И когда ребенок начинает говорить, пытается говорить о том, что мама, папа, я не хочу, сначала ребенок пытается говорить словами. Если его не слышат, он начинает говорить поступками он начинает э, бунт. Здесь важно э, не возложить на ребенка все свои, скажем так, непройденные задачи. Как правило, родители хотят, чтобы ребенок был лучше, чтобы ему жилось лучше и так далее. Но, э, в этой ситуации ребенок это индивидуальность, это личность, и ее нужно уважать. Чи можем мы дитині у різному віці подрадити якісь фінансові ігри, родинні, наприклад, ігри? Тобто я пам'ятаю свій перший досвід, коли ми э, свої дзвінці купили цей супермаркет с касовим апаратом. Це було не перевершено, і мені здається, дуже доцільно там десь чотири 5 роки. Элементарные игры, например, наподобие бизнеса, монополии на и так далее. Дети с удовольствием отрабатывая там финансовые навыки. Во-первых, это игра семейная. То есть это повод собраться всей семьей, пообщаться. Это обучение счету, это обучение навыкам, каким-то элементарным навыкам инвестирования, элементарной финансовой какой-то терминологии. И причем финансовое поведение детей очень сильно отличается от поведения взрослых. У меня был опыт проведения финансовых игр, а именно кэшфлоу у детей, подростков. У детей нет страха. У них нет зажимов. Они ведут себя абсолютно спокойно. Если это инвестиции, они инвестируют спокойно. Очень сильно отличаются дети в семьях, в которых родители немножко общаются о деньгах, которые дают какие-то элементарные понятия. То есть они уже приходят, они абсолютно, они ведут себя как, как взрослые инвесторы. Вот. Если детям очень много запрещают, если, опять же, там очень сильные ограничения в семье ставятся по деньгам. Дети в игре ведут себя крайне э, зажато, то есть они, они боятся, они боятся высказывать свою точку зрения, они боятся общаться. То есть э, в игровой форме можно очень много навыков отработать и даже снять вот какие-то блоки и зажимы, э, которые возникают у детей в процессе. Э, в процессе общения со сверстниками, со взрослыми и так далее. Еще очень важно, если ребенок уже научился с малыми, с малыми деньгами обращаться, показать ему навыки финансового планирования. То есть выдать деньги на неделю. Первый опыт может быть неудачным, но ребенка не нужно при этом ругать, или нужно сесть и разобрать с ним ситуацию. Нужно разобрать, почему произошло именно так. Почему у тебя не получилось? Давай подумаем, что мы можем сделать лучше. И опыт можно повторить спокойно. И, как правило, на второй, третий раз ребенок уже, он сначала выходит в минус, потом в ноль, потом, как правило, деньги у него остаются, и даже он умудряется не только отложить, но еще там у него остается в итоге на покупку и вещей, и каких-то, и подарков, и так далее, и так далее. Если складывается ситуация, что наша дитина занимает деньги, она берет в борг. Чем мы можем тут сказать, еще сделать и чемуция властная может отбываться. Ну мы в этом случае опять же подходим мягко к финансовому планированию и спрашиваем, пытаемся ребенку объяснить, смотря какого возраста ребенок, опять же, объяснить и дать ему понять, каким образом нужно правильно планировать свои финансы, потому что, ну, зачастую родители получают какую-то сумму один раз в месяц. И один раз в месяц, если это в идеале, то ребенку-подростку выдаются деньги карманные. Если возникают какие-то непредвиденные траты, нужно опять же привлечь его к планированию бюджета семьи. Сказать, вот смотри, у нас есть определенный бюджет. Как ты думаешь, что мы в этом месяце можем убрать из бюджета? Давай подумаем. Тобто, щоб ребенок відділ общую картину сімейного бюджету, щоб не було у нього ілюзій по поводу того, що, що відбувається і як. Все починається з родини. І у родині дійсно варто уникати якихось таких непродуктивних хибних фінансових установок. Ну, наприклад, що люди заможні, вони якісь нечесні чи не в грошах щастя. Если брать глобально, то, естественно, не в деньгах счастье. Счастье в какой-то свободе, в возможностях и так далее. То есть деньги ради самих денег, они не ценны. Вообще, в принципе, что такое деньги? Да, это бумага, либо это монеты, которым люди придают ценность. И если мы посмотрим, там, допустим, на банкноты, которые были ранее, там, ну вот, они уже вообще абсолютно не имеют никакой ценности. То есть это то, что мы, мы, мы придали им ценности, они вот что-то стоят в нашей жизни. Поэтому а люди, которые имеют деньги, они умеют их считать. И есть такое понятие нищета. Вот. То есть это, это вот родом отсюда. Если ребенок не научится считать деньги, он их никогда не будет считать. В семьях зачастую, если есть проблемы с финансами, умалчивают и говорят, что у нас все хорошо, все прекрасно, то есть ребенок не понимает, почему родители не могут ему купить десятую машинку такую точно. Можно спокойно говорить, допустим, собираться всей семьей, говорить, вот смотри, у нас есть такое количество денег, мы делим вот так, вот так, вот так. Если мы потратим лишние деньги, то мы не сможем оплатить какие-то счета. Давай подумаем, что необходимо, что в первую очередь мы покупаем, что в следующую, ну и так далее. Воспитание детей очень сильно зависит от финансового воспитания родителей. То есть родители, прежде чем финансовую линию ребенка каким-то образом выстраивать, они должны в первую очередь посмотреть, а как же я отношусь к деньгам, а не трачу ли я все, что получаю, а если у меня какая-то культура сохранения денег, а если думаю ли я о своем будущем. А умею ли я пользоваться элементарными финансовыми инструментами? То есть такие инструменты, которыми может пользоваться абсолютно любой человек, не являясь бизнесменом, будучи наемным работником и получая зарплату. Все эти вопросы прежде всего взрослый должен задать себе. А затем уже, конечно, переносить эту линию поведения на ребенка. И если, если такие вопросы возникают, есть специалисты, есть финансовые консультанты, у которых можно получить консультации и так далее. И можно построить личный финансовый план уже исходя из какой-то системы. Потому что деньги не только любят счет, но они еще и любят, когда с ними обращаются по их законам. То есть есть закон денег ⁇ Заплати себе сначала ⁇ Пришел доход, и этому же нужно учить и ребенка. То есть откладывать деньги, это, это важно, это нужно, не всегда будет так, как сегодня. Да? То есть есть определенная финансовая культура, и эта культура, эта культура, скажем так, воспитывается и в семье, и она как личная, так и семейная. Нашей доньці 13, и она почала красть из магазинов и в подруг дребни речи. Но еще таким мы ни в чем детям не відмовляємо, Тем более, они двойнята, с другой все хорошо. Тамара. Скорее всего, что это проблемы отношений в семье. Это проблемы любимый, нелюбимый ребенок. Это э, потребность ребенка в общении. Потребность ребенка показать, что, что я есть. Обратите на меня внимание. Это первая причина. И вторая причина может быть такая, что, опять же, недостаток какой-то финансовой культуры. И возможно, что ребенок в семье просто не понимает, сколько денег, каким образом они расходуются и так далее. Но подобные вопросы, естественно, нужно решать сообща на семейном совете. И если эта ситуация возникла впервые, не нужно вешать на ребенка ярлыки, устраивать скандалы, кричать и так далее. Потому что в такой ситуации ребенок не изменит свою линию поведения. Скорее всего, что учитывая подростковый максимализм, эта проблема будет углубляться. То есть нужно общаться спокойно, доверительно. Почему? Зачем? Зачем тебе это? Что ты хочешь? И так далее, и так далее. Как правило, дети в спокойной обстановке они раскрываются, и истинные причины все-таки всплывают не вступив до университету цього року. Кажемо, йди працюй, заробляй, а він тільки гуляє з дівками. Тетяна Дмитрівна Микола Сергійович. В наше время для того, чтобы гулять, это тоже нужны деньги. Вопрос к родителям, откуда он берет деньги, зачем, зачем ему выделяются деньги на то, чтобы он их тратил бездумно. Он не поступил в университет, то есть он считает себя взрослым. Если человек считает себя взрослым, он может на себя взять какие-то финансовые обязанности. И не только по отношению к себе, но и по отношению к семье. То есть, если семья может позволить себе, допустим, содержать сына, то, пожалуйста, если нет, то с ним тоже об этом нужно поговорить. Он уже достаточно взрослый человек, уже абсолютно открытым текстом можно с ним общаться, что опять же поговорить о целях, о желаниях и так далее. Взрослый человек уже может адекватно оценить ситуацию. Як пояснити синові, що ми не маємо таких страшних грошей, як його однокласників батьки? Любов Васильівна Лозова опять же, що називають страшними деньгами, да і та опять вопрос о фінансах воспитанні і так далі? Просто нужно, нужно давати рібінку, якщо в одной сім'ї рібенку дають возможно більше денег, но менше любви. Показывать просто ценности, семейные ценности, общение и так далее. Потому что если в семье есть деньги, как правило, есть недостаток родительской заботы и внимания. Дети, которые имеют избыток каких-то карманных денег, возможно, это какие-то детско-родительские отношения, когда родители таким образом компенсируют недостаток собственного внимания. Возможно даже вплоть до того, что этих одноклассников пригласить к себе, сделать какой-то семейный ужин, либо ну, просто провести какое-то общение, чтобы ребенок понимал, что не только в этом есть ценность жизни, что есть иные ценности, есть семейные ценности и так далее, чтобы ребенок понимал и у него тоже каким-то образом этот баланс сохранялся, чтобы он не чувствовал себя ущербным в данной ситуации. Давайте довіряти своїй дитині і вчити її не тільки шкільній програмі, а й елементарній фінансовій грамоті. Нехай вона свої найбільші фінансові помилки зробить все ж таки в шість. Життя ще простіше. Не прощаємось.